Значит, вот уже пошло сопливить, то есть антифриз потихоньку едва заметно уходил. Ну, по бачку это не было заметно, но тем не менее. Появился, соответственно, небольшой люфт, там в районе, может быть, 1 миллиметра, ну, или, может быть, чуть больше. Ну, из-за этого, значит, подшипник начал уже сильно шуметь. Поставил я помпу, в принципе, почти то же самое. Единственный момент, на новой помпе крыльчатка чуть меньше. Не знаю, как это скажется, но будем проверять, особенно зимой. Ну, в наличии просто-напросто других не было. Заказывать через интернет помпы фирмы Лузар или там Дольц можно было, но на это ушло бы много времени. То есть где-то недели через 2 бы запчасти эти пришли бы. Так что, ребята, вот эта фирма TZA показала себя с не очень хорошей стороны, так как всего лишь пробег мизерный, 23 тысячи. И после 4-го года эксплуатации, значит, она потекла. Не знаю, как сейчас качество у этой фирмы, ну вот, по крайней мере, то, что было раньше, не очень хорошего качества. Теперь смотрим бэушные, так скажем, ролики. Состояние, ну, как бы вроде нормальное. Количество смазки еще не проверял. Вот это кольцо буду выковыривать и смотреть, сколько там смазки. Фирма, кстати, НСК, польские. Наверное, они бы еще походили. Ну, можно, в принципе, попробовать набить сюда смазки. И пусть дальше работают. Ремень в идеальном состоянии. Тоже Гейтс. Так скажем, этот ремень еще мог бы походить. Ну и натяжной ролик у нас тоже НСК. Польский. Состояние как бы нормальное. Тоже вскрою, значит, вот эту накладку. Посмотрю, сколько там смазки. Ну, не знаю, может быть, на будущее не буду покупать уже ролики. Может быть, поставлю эти, не знаю еще пока. Итак, подводим небольшое резюме. Кстати, ремонт замены помпы узла ГРМ полностью в сборе мне обошелся, грубо говоря, 46 тысяч казахстанских тенге или 8 тысяч российских рублей. Ну, как бы, так скажем, ну, недешево, в общем. Что хотел сказать, если у вас появился подобный шум, так скажем, полусвист, полускрежет, это означает одно, что, значит, смазки, в общем-то, в этом узле, который свистит, не осталось, и этот узел начинает люфтить. Ну, в нашем случае это помпа, но, возможно, к шуму добавлялся шум от роликов, а может и нет. Трудно, в общем, сказать. То есть это проверяется только экспериментально. Ну и посмотрим, соответственно, за этой помпой. Если она пробежит у нас также мало, то есть в районе там 20-30 тысяч километров, то, соответственно, надо будет ставить что-то другое. Либо Лузар, ну или, может быть, Дольц, не знаю. Хотел еще вот уточнить, что комплект ГРМ и, так скажем, заводская помпа, она 2019 года выпуска. ГРМ у нас 26.01.2019, а помпа у нас 12.04.2019. То есть достаточно такие свежие, свежак, что очень-очень неплохо. Итак, я вскрыл эти ролики, но до шариков я так и не добрался, так как они закрыты у нас таким вот пластиковым сепаратором. Более детальный анализ этих роликов показал, что они вполне работоспособны, и я, в общем, систему ГРМ заменил зазря. Что буду с этими роликами и ремнем делать, пока не знаю. Но один из вариантов
набить сюда немножко смазки, так скажем, законсервировать. И когда придет действительный срок замены ГРМ, можно, в принципе, поставить и старые. Пусть еще походит, ну, 1030-40. И тогда общий пробег у этого ГРМ будет уже не 30, как сейчас, а 60 там, или больше тысяч километров. Смазывать, значит, подшипники мы будем смазкой Bosch Superfit TO100. В общем, это такая более-менее универсальная смазка вот от фирмы Bosch. Она применяется для смазки, значит, тормозных систем и не только. В ее составе нет металлов или каких-то кислот, поэтому ее можно использовать и для смазки трущихся поверхностей, изготовленной и из металла, и из пластика. Она также не оказывает вредного влияния на резиновые изделия. Ну, в общем, у этой смазки, можно сказать, одни плюсы. Температурный диапазон от минус 25 до 130 градусов. Ну, то есть, в принципе, самое оно то. Итак, ролики мы смазали, уложили. Насчет ремня еще пока не знаю, но может быть его законсервировать силиконовой смазкой и положить в гараж, так скажем, в темное место. Ну и в случае надобности опять его использовать на какой-то непродолжительный срок. Берем силиконовую смазку, наш старый комплект ГРМ. Я его предварительно помыл, почистил, ролики смазал. Ну, в общем, наверное, как-то так. И все, оставлю на консервацию. Когда надо, возьмем и будем использовать. В общем, как-то так. Всем спасибо и до новых встреч.